Ну що ж, а ми далі, далі і далі в океані. І зараз у нас зіронька нашого океану Альона Лесик. Це переможниця королеви Харкова-2014, а також переможниця Холостяка 6-го. Доброго ранку! Доброго ранку! Знаєте, в мене перше запитання як перемога на королеві 2014? Ну, Це так уже було давно на самом Я хочу сказать, что этот конкурс, наверное, подтолкнул меня и к участию, к участию холостяка. Вот, потому что если бы не этот конкурс, то я бы потом не попала на королеву Украины. Угу. И после королевы Украины случайно вообще вот, ну, наверное, так вот совпало на самом деле, случайно попала на кастинг в телепроектах Холостяк. Угу. А все таки расскажите историю ось. Холостяка. Як ви туди потрапили, як ви прийшли? І ось яка атмосфера там панувала. Ніхто ж не знає, як це ж було. На самом деле потрапила я на кастинг случайно. Я вернулась з конкурсу «Королева України 2015 року угу. і познайомилася з одним телеведущим, ну, і тепер це мій друг Ярослав. И вот как-то мы так остались в Киеве после Королевы Украины и гуляли, отдыхали, все отлично, и с друзьями веселились. И потом э, я понимаю, что уже финальный кастинг. Угу. Я думаю, ну пойду, попробую. И причем я пришла очень поздно, мне казалось, что уже, наверное, там все закончилось, уже и людей никого не будет. В конечном итоге я пришла. Сидели редактора, редактора наши, и шесть человек, это вот шесть девушек, редактора, те, которые занимаются именно проектом ⁇ Холостяк ⁇ Мы называли наши мамочки ну, на этом телепроекте, потому что это те люди, которые вот с нами были все время на проекте. Пришла... Они меня посмотрели, послушали. На самом деле истории вот были, когда ты сидишь на кастинге, да. Приходит очень много девушек, и у всех разные интересные истории. И я сижу думаю, ну чем моя история интересная? Понравится, не понравится. Угу. И вот как-то прошел после этого месяц. Я помню, я возвращаюсь с работы, иду по улице Пушкинской, и тут мне звоночек. Здравствуйте, это телеканал. СТБ, хотим вас пригласити на доповнітельний кастинг, mm -hmm. прохідний тур телепроєкту Холостяк. Я, звісно, у щастя, ну, Вся Пушкінська це да, питання. Да, да, це Пушкінська услушала, тому що я кричала, дзвонила мамі: Мама, мама, ура, ура! ура». Ну, в общем, І тут так. ви приїхали в Київ, ви потрапили на цей телепроєкт. Е, які емоції вас насичували? Які відносини були всередині? Эм, как, вот э, до первой вечеринки, которая произошла, э, э, я вот, э, ну, как бы видела девушек, какие там будут. На самом деле, я не ожидала то, что могу вот так далеко пройти, потому что все очень сильные. У всех, как я еще раз повторю, интересные истории, какие-то в жизни. У кого-то есть ребенок, у кого-то, ну, в общем, очень много всего. И все достаточно взрослые, такие умные, мудрые. И я тут пришла, 20 лет, такая девочка, такая, М -м -м -м", рассказала что-то там, ну, как бы, и ко мне несерьезно относились, ну, вот девочки, как я знаю, так, типа, малая, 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 вот, малая, малая, но всех пересидела и как-то, и вот дошла до финала. Mm -hmm. Ну, я на самом деле очень сильно переживала. Потому что нельзя быть уверенной на сто процентов. Вот как мой опыт показывает, uh -huh. то я не всегда уверена. Ну, вот лучше мне кажется быть посередине где-то между тем. Uh -huh. А скажите бы, ласка, а вы дружите зараз после телепроекта, после выпуска? Я у вас С девочками так залишалась. Ну как, поддерживаю какие-то отношения, ну так, привет, как дела, но ну, тесных каких-то, вот дружеских таких прям вот, чтобы там обнять, расцеловать, там я так соскучилась, ну такого нет. Но я вообще человек достаточно, ну как, могу идти на компромиссы, в принципе, и не конфликтный человек, поэтому я как-то вот даже за весь период проекта я пыталась найти как-то компромиссы и выходы из каких-то ситуаций, пытаться yeah. не конфликт, ну вот, чтобы конфликта никакого не было, чтобы быть как-то со всеми вот плавно так. А яку девчонку уважала свою наибольшую суперницу и чему? Соперницы, ну, не то чтобы вот мне так кажется, что не было, как я никогда не думала там о какой-то конкуренции. Вот у меня, вот когда я участвовала в проекте, я всегда думала о вот своей какой-то истории, то, что у меня происходит с Иракли, да. Uh -huh. А вот я как-то не думала о, там девочках и так далее и так далее. Но скажу одно, может быть, цеп... ну это и называется соперница. Больше всего я думала, что Снежана. Uh -huh будет вот в финале и что она выиграет на самом деле, потому что я считаю, что она очень яркая девушка, привлекательная и вот такая, ну вот внешность у нее такая прям кукольная, она как куколка, поэтому я думала, что она дойдет вот точно до финала, будет и, и даже победительницей вот угу. всегда була уверена. Uh -huh. А ось все. Проект закінчився. Ви отримали ваше колечко. Які відносини зараз далі у вас продовжуються з вашим майбутнім чоловіком? Чоловіком? Що у вас? Як у вас? Чи все залишилося як було? Що переросло? Що як? На самом ділі, я понимаю, що зараз у нас. Как бы новый какой-то этап в отношениях. И он намного лучше, чем был. Uh -huh. Потому что я думала, что отношения наши начинают развиваться. Вот когда сказали все, стоп. Ну вот, все, все, закончился проект, стоп. Нет вот только сейчас они начинают на самом деле развиваться, потому что все эти полгода, когда мы вот это скрывались, когда нам нельзя было видеться, и мы друг к друг другу ездили, и это было так тяжело, потому что мы не могли никуда не выйти, ни вместе не отдохнуть. А теперь мы просто свободно гуляем, отдыхаем, видимся, созваниваемся, когда угодно. Ну, это очень ну, круто, угу. классно. Угу. И я считаю, что сейчас...

Ну не знаю мне, как сказать. Конечно узнают, конечно и подходят и фотографируются, вот. Но я не могу сказать, что прям я, я как-то супер чувствую, что я звезда. Нет. Ну где-то конечно приятно то, что тебя узнают, uh -huh. подходят, вот. Приятно то, что ну по-другому да к тебе относятся с уважением, с каким-то uh -huh. с пониманием как-то вот, ну, действительно по-другому, приглашают на съемки, на какую-то рекламу и так далее, и так далее. Какие-то журналы, фотосессии. Ну, мне это нравится, и дай бог, чтобы вот так вот развивалось все дальше. Вот. А вы еще занимаетесь моделью, так? Да, да. Вы, и как вам модель взагали? Я начала, как это сказать, модельную карьеру достаточно поздно. Мне бы тогда было 18 лет. Угу. Но это вообще это очень... Для поздно. модели, так. Для модели это очень поздно. Но я просто поступила в университет и так как-то вот закрутилась вот эти конкурсы, конкурсы, и все, и потом какие-то фотосессии, и поняла, что вот хочу работать, и все, не могу. Угу. А... Тяжело на самом, быть, на самом деле быть моделью. Постоянно нужно работать над собой, но мне это нравится. Mm -hmm. Я, конечно, получаю от этого большое удовольствие, и меня поддерживают сейчас, мои близкие и родные, если раньше, может, как-то там мы еще там ссорились, да, с родителями, и родители говорили, нет, это тебе не нужно, вот учи китайский, там, потому что я по специальности вот филолог и переводчик китайского языка. В не як не связано вообще, с вашей товарищей да, про И как вы понять это? Ой, я даже, честно, не знаю. Но как-то вот понимают меня в университете, поддерживают угу. тоже. М -м вот я приходила, допустим, вот сейчас на данном этапе сдаю сессию, захожу в деканат, мне Ой, Аленочка, привет! Поздравляю тебя! Ты такая молодец, внимают, целуют. Ну, гордятся, мне это приятно У -у -у. на самом деле. Очень приятно, потому что и вот сейчас я понимаю, что, наверное, я как бы и представляла свой город. Ну, вот, вот. И свой вуз. Да, вот как-то теперь я это начинаю осознавать, когда люди подходят. А так до этого я вот просто думала, что я как, ну, иду и вот представляю себя, свою семью. А сейчас вот, когда люди подходят, то говорят, ты молодец, ты из Харькова, там, ля-ля-ля, мы гордимся тобой. Я думаю, боже, ну, как приятно. Что ж, я даже счастлива, что у вас так изменилось життя после выпуска с этих прекрасных телепроектов, что вы до нас вы делили нам час. И вам Шановні телеглядачі, а ми не переключаємось. Ми продовжимо просипатися разом.